Же попробую вам продемонстрировать, за какое время можно создать такую систему, то есть как быстро ее можно стартануть. Я воспользуюсь, собственно говоря, возможностью в виде создания тестовой среды. Вот. Есть. Ну, не обращайте внимание, Россия, Россия это просто автоматом поднимается с нашего региона. Смотрите, вот давайте засечем время. Да? Значит, мне необходимо выполнить три действия для того, чтобы поднять корпоративную систему. насколько сколько человек? На самом деле, я вот сейчас вот завершу это действие, покажу и потом скажу вам, сколько мне еще понадобится, чтобы добавить еще столько человек, сколько надо в эту систему. То есть представьте себе, что у вас тысячу человек, вам нужно сделать работоспособную систему, в которой будет работать электронная почта, в которой будет работать система хранения и работы с документами, в которой будет работать система коммуникации. Значит, ну, у меня есть, собственно говоря, поскольку этих кабыков уже задал много, у меня есть готовые, собственно говоря, там некие паттерны, да, поэтому я не буду там много чего то вводить, я просто прощелкаю, ну, представьте себе, что это я ввожу, да. Вот. Здесь необходимо назвать, дать название организации, ну, возьмем, к примеру, вот так вот. Я, просто... я, их уже столько тестов создал, что я знаю, какого названия точно еще нету, поэтому... и обладать максимальным правом на эту систему. Вот. Соответственно, дать уникальное название организации теперь уже вот в том большом имени, которое присутствует. То есть вот эта почта на самом деле сейчас начнет работать буквально через там, несколько минут. Понятно, что каждая общественная организация имеет свой нормальный человеческий домен, там, там, АБВГД, там, УА и так далее то никакой проблемы в привязке вашего реального домена к этой системе не существует. Это тоже делается в течение там, нескольких минут, но ну, при условии, что вы обладаете полным а, доступом на управление своим доменом, ну или возможно этим управляет ваш провайдер, да, где вы зарегистрировали свое доменное имя. То есть, принципе, нужно просто внести определенную запись а, в систему управления доменами, доказав, что вы являетесь его владельцем. После чего вот эта корпоративная система Office 365 привязывается к вашему домену и вы имеете возможность пользоваться уже электронной почтой нормально человеческим адресом, а не вот этим, я вам не знаю, технологическим домен, да, который представлен из э, компонентов DO, э, DEMO, demo uh, 103, вот. Ну и, собственно говоря, необходимо задать пароль того самого администратора, который, собственно говоря, будет обладать максимальными правами на системе повторить его еще раз и вот сколько время прошло уже ну, на минуту 4 да? теперь следующий шаг мне необходимо ввести для того чтобы роботы не создавали автоматические системы мне необходимо ввести номер телефона на который сейчас придет смс -очка. ждем все смс пришло 39 22. Видите, сколько я создаю регулярно. <соспитание> все, создать что-то Вот с этого момента происходит следующее. Сейчас в облаке компании Microsoft происходит создание уникального, скажем так, виртуального пространства под некую компанию, которую я назвал там GeoDem UA103. И в принципе уже все. На самом деле уже все.